Здравствуйте, дорогие мои друзья, гости моего канала. Сегодня у нас будет расклад. Стучит, гремит, на порог ступает, двери открывает и что сердце успокоит. Девочки, будет два варианта, первый и второй. Две колоды на Ленорман. Сегодня будем делать на Ленорман. Давайте посмотрим. Стучит, гремит, на порог ступает, двери открывает, сердце успокоит. Первая колода и вторая. Так, выбирайте первый или второй вариант, а мы начинаем с первого варианта. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает, чем сердце успокоит. Смотрим так. Стучит. Гремит. Стучит, гремит. На порог ступает. На порог ступает, дверь открывает, дверь открывает и сердце успокоит. Так, девочки, смотрите, и на дне колоде вышел мужчина, ваш медведь, ваш мужчина. Ну, здесь и вышел тоже у нас верный друг, что вы когда-то, может, ему не доверяли. Ну, сейчас будем разбирать. Так, давайте. Стучит, стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает, чем сердце успокоит. Так, девочки. Берем первая триада, вот это, стучит. Девочки, вышло письмо, крест и карта гроб. Ну, здесь может быть такое у нас, я могу сказать, что может быть такое, что вам может присниться кто-то из ваших родственников. Такое может быть. В сне можете увидеть, письмо вам придет от родственников, но родственники умершие. Могут они вам присниться, ну тогда нужно пойти на кладбище, поставить свечу, помолиться. Может быть это и такое. Сон или родители, или бабушка, кто-то вот из родственников умерших ваших. Еще одно. Может быть такое, девочки, что вы ждете какого-то документа. Да, этот документ вы получите. И все ваши проблемы, что были тяжелые, они все решатся через это письмо. Закроются все проблемы ваши, что были. Очень хорошо. Последняя карта у нас вышла гроб. Если бы она вышла сначала, мы бы другое говорили. А здесь какое-то уведомление. Может, вы ждали развод, может, своим мужчиной, мужем. Или еще-то какие-то другие документы, может, вы где-то давали, чтобы на разбирательство. Тогда придут эти вам, уже придет результат этого, придет письмо какое-то и результат того, чего вы ждете. У каждого своя ситуация, девчонки. То письмо, какое вы ждете, или с суда письмо, или, может, с работы. Это могут быть деньги, могут быть в банке какие-то проблемы. Ну, какая-то вот такая суета, какая-то вот такая нервозность, ваша ситуация, которая вас держала давно. И вы думаете, господи, ну, наверное, уже не развяжусь с этим. Так нет, вот, развяжетесь.
придет вам это уведомление, какое вы ждете, что может давно затянулось, и оно уже это будет в прошлом, закроется это. Все, оно вас больше не будет дергать. Так, стучит, гремит. Что гремит? Смотрите, очень хорошая карта, девочки. Здесь вышло сердце, вышел букет и вышли совы. Очень будут у вас с кем-то мудрые разговоры. Будет у вас какая-то компания, может быть, женщина и мужчина. Где-то вы будете в компании, женщина и мужчина, что вам будет приятно с этими людьми говорить. Вы будете чувствовать, ну, как сказать вот так на сленге, кайф где-то в обществе своих друзей, потому что вам понравится этот разговор, он будет умный, он не будет какое-то такое бла-бла, какие-то такие пустые разговоры, что никому не нужны. Вы с этих разговоров для себя что-то возьмете, вам понравится эта компания. Девочки, у некоторых идет тоже и сердечная любовь, что можете познакомитесь с мужчиной. Мужчина будет очень романтический. Почему я это говорю? Потому что в дверь вам стучит мужчина. Собака, поэтому я так уже весь расклад смотрю, и для благополучия этот мужчина, хороший мужчина, может вы в прошлом что-то и не доверяли этому мужчине, но здесь, девочки, я вижу, что идет два мужчины, здесь два мужчины идет. Еще к вам придет один мужчина из прошлого разъяснить недоверу к себе. Он будет говорить, а может и не мужчина, может просто друг, может не ваш любимый он был, просто друг, и придет и вам скажет: слушай, ты была не права, нет, я верный тебе. Это не только может быть любовная сфера, может быть даже вы на работе были, может ваш партнер какой-то или шеф позвонит и скажет: слушай, почему я так говорю? Потому что здесь и лилии вышли, что это тоже может быть как официальное лицо. Может вам сказать благородный человек, может он вспылил когда-то, ну а потом обдумал, и теперь вот придет, может вам будет просить прощения у вас. Вот такое. Ну, сначала потому что что-то я прыгаю, девочки, давайте. Гремит. Ну вот. Чувства может у вас опять возобновиться, что я вам говорю. Молодой человек может появиться в вас. Можете влюбитесь. И будет очень красиво, будет романтика. Будет вам очень приятно с этим человеком говорить. Может быть, я уже говорила, может быть, что вы встретитесь с своими друзьями, будет вам приятно, но там будет присутствовать мужчина и женщина, будут приятные разговоры. А может быть другой вариант, что вы познакомитесь с молодым человеком, что будет любовь и романтика, и приятно будет очень умный молодой человек, с которым будет приятно разговаривать. Понимаете, что вам будет в кайф его слушать, с ним умный человек, умный. Так, стучит, гремит, на порог ступает. Девочки, смотрите. На порог ступает. Какая-то, девочки, может быть суета. Может быть суета, новая суета, может быть что-то с ребенком, суета с ребенком. Ничего страшного, можете поссоритесь с своим ребенком, потому что здесь крысы, ребенок и карта дерева. Может быть, что что-то поссоритесь с ребенком, наругаете на ребенка. Если у вас уже старшие, взрослые дети, тоже может быть какой-то конфликтик произойдет, но это крыски, это не вот такое пойдет, какая-то суета, нервозность пойдет. Ну и эта нервозность пойдет, это близкие люди, с близкими. С кем-то из близких, потому что дерево. Ну еще что хочу сказать. Может быть такое, что может немножко ребеночек, если у вас дети маленькие, может быть такое, что
потому что суета и карта здоровья. Может быть, что ребенок немножечко приболеет, но здесь все будет хорошо. Немножко будете суетиться, будете вот так переживать, нервозность будет, что-то вот такое. Ну, сейчас я доберу, потому что вот, девочки, здесь может быть суета с детьми, вот так. Потому что вот вышла крысы, ребенок, дерево, это ребенок, это дети, дерево, это ваш род, здоровье, и крысы немножко суета. Так что здесь может быть вот такое, суета с вашими детьми, нервозность с вашими детьми может быть. Может быть вот такое. Может быть у некоторых тоже может быть, что может за ребеночек ну, заболеет и будет суета. Конечно, будете переживать. В доме, да, будет суета дома в доме. В вашем доме, да, в вашем доме, ну, произойдет, видите, идет в ваш дом какая-то, ну, стучит, гремит, что на пороге, в ваш дом, вот и вышло, ваш дом, может быть, какая-то женщина придет, потому что здесь и карта змеи в ваш дом, может что-то сказать вам, что-то, информацию, что вы будете суетиться. Так что за это не переживайте. Может быть, что у вас родственница какая-то, может, давно у вас не было уже, придет в ваш дом, и вы ее не очень любите. Ну, ваш, вот идет, другая, ваш дом идет женщина, но родня, кровная какая-то, ну, а может вы так, у вас есть такая подруга, что вы с детства были очень ей доверяли, а потом что-то пошло не так. Ну, как у кого проиграется, ну, какая-то будет суета из-за мужчины, девочки. Из-за чего хотела спросить? Из-за мужчины. Что-то вот я говорю, может быть, что какая-то женщина зайдет в ваш дом и будет вам говорить что-то новые известия о вашем, может, бывшем партнере, или, может, о вашем муже, или бывшем муже. Ну вот что-то будет говорить, и вы будете немножко нервничать. Но это ерунда. Это просто как предупреждение, чтобы вы не очень разочаровывались, вот что это такое, что, ну, вспомните вот этот расклад, и да, вот я видела, ну да, действительно, у разных по-разному проиграется, как я говорила, у некоторых суета с детьми, в других может быть, что кто-то с родственников к вам придет и какую-то скажет вам новость. Что-то новое вам скажет, придет в ваш дом, потому что я добрала карты, вышла карта дома, вышла карта змеи, ваша карта и вашего мужчины. Может кто-то вам говорить что-то, если у вас есть муж, может что-то, какая-то вот сплетница прийти, и вот я видела твоего мужчину или твоего бывшего, и вас будет это раздражать. Вот, ну, что-то вот такое. Так. Двери открывает, девочки, карта лилия, карта тучи и карта собаки. Двери открывает. Что-то вы будете не доверять какому-то мужчине. Что-то у вас какие-то будут такие, ну, недовера, тучи, недовера. Что-то вы будете или своему другу, или своему партнеру, подумаете, что он вам что-то неправду не договаривает, что-то вам мутит, что-то вам мозги пудрит. Вот вы такое можете подумать. Но нет, это неправда, потому что карта тучи, и одна карта тучи, и тучи, смотрите, какие хорошие карты, собака и лилии. Нет, этот человек, он вам докажет, что обмана никакого не было. Девочки, это не только может ваш быть молодой человек, как я выше говорила, это может быть коллега по работе, что-то вы... Вот, с ним повздорили, и вы думаете, ну, гад, скотина, я тебе доверяла, а ты вот так поступил. Это вы себе подбираете как... Это даже может быть и не друг, а может быть и подруга. Но вот что будет, вот, ну, будет прояснение, это временная такое тучка.
Ну и благородный мужчина идет в вашу жизнь, девочки. Король благородный, с хорошими намерениями. Карта лилия и карта мужчины. Мужчина такой, что хорошо стоит на своих двух. Есть у него что и покушать, есть и квартира, есть и все. Ну идет в вашу жизнь. Сейчас посмотрим. Ну, вот здесь вот тучи, хотела разобрать тучи. Здесь вышло, что в вашем доме вот этот медведь, что на самом дне колоды был, девочки. Ну, вот что-то будет недовера и какие-то сейчас преграды возле вас. Может быть, вы и не вместе на данный момент, но он идет опять в ваш дом. Он хочет вам доказать, что нет, я благородный человек. С кольцом, девочки, если вы не замужем, с кольцом к вам придет. Что ты придешь, хочу спросить, потому что, смотрите, повернут ваш дом, повернут, хочу спросить за тучи, что хотели сказать нам тучи. Вот, говорит, что в ваш дом идет мужчина, ну и друг это, да, мужчина, что вы не доверяете, что это честный человек, может что-то у вас и шел, вы думаете, что у него какой-то к вам хитрость, обман, манипуляции, и поэтому между вами вот гора, но он хочет с вами прийти в ваш дом, встретиться, и вот прийти с предложением, с браком. Ну, если это по работе, потому что вот я 2 раза открываю колоду, 2 раза мне попадает карта лисы. Это у некоторых может тоже проиграться, девочки, работа, что может ваш... что так, ну так как я и выше говорила, видите, 2 варианта может быть, что это может как ваш мужчина быть и может быть как ваш работодатель, потому что и карта 2 раза я открывала и 2 раза карта лисы, что у некоторых может проиграться, что вам позвонят с работы и скажут: слушай, извини, давай, возвращайся, давай будем делать контракт и все, и оставайся работать, и все будет хорошо, да, извини нам. Может быть вот такое у некоторых. Так, девчонки, хорошо. И что вам сердце успокоит? Девочки, сердце, я вижу, что вы многие на перекрестке. Что-то у вас немножечко финансовые проблемы здесь я вижу. Финансовые проблемы какие-то вы решаете. И вы сейчас на перекрестке. Но, девочки, карта ключа, все разрешится. Вот почему и нам задала вот и карта первое письмо, что то, что вы можете, или суды какие-то, или что прекратятся уже. И вот ключ впоследствии, что я говорила, все, это что у вас какие-то там дела еще висели, и вы чего-то ждете, и вы думаете: господи, уже так затянулось, я, наверное, никогда с этим не развяжусь. Нет, вот как первые карты нам задали вот расклад, так и последние нам заканчивают. Нет, все, будет конец, придет какое-то извещание, что будет, наконец, закроется это дело, чего вы ждете. Ключ вы подберете к этому дорогу, вы уже будете знать, вы уже не будете на вот этой двойственности, перекрестке, вы решите свои проблемы. В какую сторону? Конечно, в лучшую сторону, потому что карта рыбы, это вы себе, если кто-то что-то по финансам, да, будут финансы, будут деньги, если что-то с банком, да, у вас все решится, ключ вы найдете, все, что было там, что-то не так шло, так все разрешится. Разрешится эта двойственная ситуация и будет в вашу пользу, девчонки. Карта рыбы, это карта денежная. Деньги, почему я к деньгам, потому что все 3 карты выпали денежные. Бубна — это деньги.
бубна. Если бы было черва, я бы сказала, да, вы решите вопрос своим партнером. Да, он вас действительно искренне любит, он вас глубоко, чисто любит. Но здесь я вижу у многих с денежкой, с деньгами, проблемы какие-то с деньгами. Может, на фирме где-то не выплатили, может элементы ждет, и может это ваш муж. Ну, что-то идет здесь разговор с деньгами. Для вас, девочки, да, для вас что-то важное, и вы это решите. Опять карта змеи вышла. Вы решите это. Да, ваш час пришел, звездный час. Ваши мечты будут сбываться. Но здесь змея вышла как уже, что вы как будто поумнели. Вы уже будете подходить к делу по-другому. Вы будете, и вам сердце это успокоит. Вы подберете, вы найдете разгадку к всему. Понимаете? Вы найдете сами разгадку всему. Вы докопаетесь. Вы уже как будто эта карта... Может быть, что вам кто-то и подскажет, может, мама подскажет вам, может, нет, здесь вы сами, потому что настал ваш звездный час. Все мечты, что вам нужно, что вы хотите, будут уже исполняться. То, что у вас шла полоса крест, все заканчивается. Придет какое-то уведомление, что это все закроет уже, и вы уже будете выходить на совсем другое. Уже пройдет это, потому что у вас очень будут перемены, да, у вас очень огромная будет интуиция, поэтому я и говорю, на дне колоды карта Луна, интуиция, и вам мозги рассветятся, вам откроется в голове дорога, вот, да, вот здесь не так я сделала, поэтому вот так пошло, вот, и такое, будут перемены, вы будете идти вперед, и перемены, девочки, к тому, чему вы планируете, к тому, смотрите, солнце, общество, перемены и в обществе будут. Ну, перемены и с молодым человеком. Вы будете любимая женщина, у вас будут благополучие, достаток. Это нам еще карта, видите, солнце и карта лилии, это нам говорит. У вас будет, вы улучшите свою денежную сферу, и молодой человек тоже к вам идет, девчонки. Может быть, что из прошлого молодой человек хочет с вами поговорить, но здесь я вижу два. Из прошлого хочет вам прийти тучи и собака, это с прошлого. Ну и видела там я лилии, там другой мужчина, благородный мужчина, что тоже хочет, будет новая встреча, это уже вам выбирать. И там вышла карта медведя, что идет в ваш дом, хочет вам, чтобы это все закончилось уже, и выведет вас на хорошую, стабильную, с кольцом, серьезный мужчина. А там вам выбирать уже. Посмотрите, кто вам что будет предлагать. Так, девочки, первый вариант у нас отработал. Сейчас берем второй вариант. Второй вариант. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает, сердце успокоит. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает, сердце успокоит. Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает, сердце успокоит. Так, девчоночки, давайте посмотрим. Так, стучит. Ну, сами вы вышли. Сами вы вышли. Стучит, перемены у вас, девочки, вы меняетесь в корень. Стучат перемены, и перемены, вы вышли, змея и перемены. Это вы можете, надумали себе учиться, подучиться, пополнить свои какие-то знания. Может, вы хотите заняться диетой. Ну, с собой здесь
говорится, что да, перемены в вашей жизни, но вы будете обращать очень большое внимание на себя, на свою фигуру, на свое питание, на свое просвещение, на свое учение. Что-то вы хотите для себя познать новое, и в этом будет благополучие и огромные перемены. Оно вам пойдет на пользу, девочки. Это у нас стучит, гремит. Гремит. Может какой-то переезд, может какая-то поездка вы собрались, да, и эта поездка вам будет очень хорошая, закончится ваша прошлая жизнь, вы двигаетесь, ваша жизнь заканчивается прошлое, все, прошлого нет, вы проходите конкретную трансформацию, вы ее прошли, да, вы поняли, что вам надо идти вперед, вам надо измениться сначала саму себя, надо полюбить себя, это правильно. И у вас идут, смотрите, перемены, аисты, корабль, куда? К благополучию. Вы себя уже сделали, вы на правильном пути. Это переезды, это смена работы. Ну, в корень все поменяете. Работу поменяете, может, даже и жилье поменяете, может, в командировку вас пошлют. Но и что я вам хочу сказать, эта поездка будет для вас еще и очень красивая, очень благополучная. Вы в поездке можете встретиться, девочки, с молодым человеком, хорошим, благополучным, серьезным молодым человеком, девчонки. Так, стучит, гремит, на порог ступает. Ну, на порог ступает. Ну, дверь открывает. Дверь открывает, сердце успокоит. Так, девочки, смотрите. Там я уже сказала, молодец, здесь женщина хорошо подумала, нужно и идет дно колоды. Смотрите, рыбы, дерево, кольцо, ключ. Смотрите, ну здесь даже уже не, я могу все, ничего не говорить. Смотрите, перемены кардинальные. Почему? Потому что вы полюбили себя. Вы сначала взялись за себя. Молодчинка. И все это, ваша жизнь уже старое прошлое, что у вас были вот этот рок судьбы, вы вышли с этого. Все. Другой человек вы уже вообще другой человек. И какие перемены? Все идет к стабильности, все идет к улучшению здоровья, все идет к любви, девочки, смотрите, ключ, карта сердца, 2 лебедя, ваш мужчина, ваш дом, на пороге, кто у вас на пороге? Молодой человек, очень верный и хороший, как 2 кубков, девочки, 2 лебедя, вы будете любить. Что он принесет в ваш дом? Благополучие, развитие. Он искренний, он придет к вам с кольцом. Он хочет с вами продолжать свой род. Это мужчина очень здорово вас будет любить очень глубоко и искренне. Очень, вот я говорю, кто где-то думает переезжать или в другую страну, вот там вы познакомитесь с молодым человеком. И он идет к вам в ваш дом. Он идет, вы вышли, и он вышел. Верный человек идет в ваш дом. Для чего? Для укрепления, для посадить зернышко, укрепиться и разрастаться, чтобы у вас была семья. Какая будет семья? Любящая. Карта сердца, 2 лебедя, это как 2 кубков. И карта рыбы. Глубокие чувства, искренние, надежные. Да, замечательно здесь, девочки, замечательно. Я здесь 2-й вариант, поздравляю, кто выбрал. Замечательно. Так, стучит, гремит,
на порог вступает, дверь открывает. Девочки, какое-то письмо вы получите. Какое-то письмо вы получите, вы очень много будете над ним размышлять. Что это за письмо? Очень много будете думать об этом письме, размышлять. Что за письмо это? Что это за письмо? От молодого человека. От молодого человека придет. Может быть, девочки, что от вашего мужа. Может быть такое. Может развод у вас, вы ждете бумаги. Может быть такое, потому что крест и бумаги, и здесь что по судьбе вам человек. Может, вы были замужем, идет развод, вы получите эти бумаги, будете, может, с адвокатом советоваться, вот, но будет все... Ну, выйдете, но немножко будет у кого такая ситуация, что письмо из суда. Так немножко может быть такое, что этот медведь, потому что у него все двери открыты, он может он все может. И может быть, что немножко нужно будет вам посоветоваться с адвокатом, потому что он будет пересиливать вас. Если это у кого-то с вашим мужчиной идут суды, вам нужно будет помощь адвоката, потому что у него больше силы, у него больше знакомства, девочки. А если это не у вас все хорошо, никаких судов нет, так, девочки, к вам может написать вот этот мужчина, что будет вашим императором. Да, может написать вам, может звать вас к себе, чтобы вы к нему вот и приехали, может вы и будете к нему ехать, может вы познакомитесь по интернету, он будет вас звать к себе. Мужчина, девочки, властный, да, он здесь, как у нас опять показывается, как император. Он одинок на данный момент, стабильный, одинок, работу имеет, все ключи у него дороги открыты. И может звать вас к себе, да. Если это вот, что я говорила, у кого еще идут суды, вот здесь вот говорится, вам нужно, как я говорила, нужно помощник, нужно адвокат, вот, потому что, почему? Потому что вышла карта башня, это как будто и суды, и идет сейчас какая-то зависшая ситуация, но вы подберете ключ. Нужно вам только, девочки, кого-то, совета умного человека, чтобы вам в этом помог. Совет умного человека. Что вам сердце успокоит? Вы найдете выход, у вас придет так удача, такой инсайт, ну, может, вы вот посмотрите вот этот расклад, и вот удача и леса, дорога, что вы не знали выхода. Вот карта клевер, леса и... карта Луны. Может быть такое, что вы не знали, что делать, не знали выхода. И сейчас к вам, может, вы посмотрели этот расклад, и вы себе, вот, да, ну хорошо, что-то для себя возьмете. И удача к вам идет. Вы найдете путь к этому, что вы не знали, как выбраться с этого. Вы найдете к этому путь к своему разрешению ситуации. Если вы что-то зашли, были в тупик, вы найдете путь к разрешению своему. Да, найдете путь, ключ. Видите, что я говорю? Вы найдете путь, ключ к своему разрешению. Может быть, что была зависшая немножечко ситуация, но звезды на вашей стороне, вы подберете. Вот я говорю, может, вы послушаете эти. Вам нужно, если вы в какой-то... Если вы даже... Может быть такое, что вам молодой человек, визу вам нужно сделать. Все равно, но вам нужно с кем-то посоветоваться. Если у вас нет судов, вам все равно нужно с кем-то пойти и с кем-то обсудить эту ситуацию. Может прийти эта бумага, что вам нужно будет совета от кого-то.
Вот такое. Если, я еще раз говорю, если вы бракоразводный или кейс и двинется, так, и двинется, потому что закрытая, было много каких-то закрытой информации, что вы не знали, что вы нервничали, вы теряли энергию, потому что не знали, как выбраться по Луна и книга, не знали как. Но это сдвинет все вперед. Вы найдете вот этот ключ, вы найдете дорогу, но вам нужен вам нужен совет. Вам нужен совет, и все оно пойдет по своей, все пойдет. И карта звезды, у вас все получится. У вас все получится, только нужен совет какого-то человека или адвоката. Ну, вы там у всех, девочки, разные ситуации. Всех разные ситуации. Но вот такая была подсказочка. А так, очень хороший, девочки, расклад. Молодец, вы молодцы, что вы себя взяли в руки, что вы с собой начали заниматься. И вы к этому стремитесь, к этому благополучию. Ваш дом идет надежный, хороший молодой человек. Да, я вам там показывала, что он идет для семьи, с кольцом, очень были хорошие карты, вы видели на дне колоды. Ну и вот такое, девчоночки. Такой у нас был второй вариант. Девочки, огромное спасибо за ваш просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии, делитесь видео, подписывайтесь, новенькие, кто зашел нам в гости, заходите, подписывайтесь, делитесь. Буду очень рада к вашему присоединению к нашему обществу. Огромное вам спасибо. До новых встреч!